На початку 43-ї сесії Слов'янської міської ради міський голова представив депутатам нового начальника міського відділу міліції Бориса Лук'янова та запропонував проєкт рішення щодо виділення 300 тисяч гривень на фінансування міської комплексної програми правопорядок розглянути на початку порядку денного. Депутати пропозицію підтримали та одразу засипали нового начальника міліції численними питаннями. увагу На активізацію роботи ветеранської організації на створення фонду, це було какетабила то Вот. Потому что это была существенная помощь, обратная связь с ветеранами и была существенная помощь в работе милиции. По 30 до 50% всех преступлений по направлениям по Николаевке. Пожалуйста, направление посмотреть. Я хочу подтвердить, в Николаевке милиция вообще не работает. Вообще она не работает. Она что есть, там, что нет. Они там э, только охраняют э, там, э, отдел милиции. Больше ничего не делают. Эти деньги не отдать выжиться, а запустить руки и восстановить все украденное, то, что лица не нашла, и сегодня на и на сессиях будут регулярно вопросы, но не я, не буду не заместить, отвечать, отвечать на вопросы. Ну и второе, что те вопросы, которые предстоит Валентин Леонидович, Після цього депутати розглянули 108 питань. Земельні питання традиційно приймалися блоками. Однак два пункти щодо продажу земельних ділянок розглянули окремо. Причому обидва питання не підтримали. Не дали згоди депутати і на розміщення об'єкту по вулиці Лозановича, 9, де передбачалося реконструювати будинок під торгівельно-офісний центр побутової техніки, навіть не зважаючи на те, що будівництво погоджене зі всіма належними інстанціями. Не прийняли також рішення про звільнення від держмита інформаційно-обчислювального центру КП компанія Вода Донбасу. Депутат Ларіна, наприклад, знайшла несправедливим звільняти від податку підприємство, яке нараховує мешканця міста. Неиснуяще борги за воду. Что значит непонятно, что за фирма? Это, это фирма Вода Донбасса, которая нам сегодня поставляет воду, которая нам э, сегодня передала скважины, которая нам э, сегодня передала резервуары. Ну что непонятно? Ну что непонятно? Ну что мы не они You Рішенням депутатів новим головою постійної комісії з питань інвестиційної та зовнішньоекономічної політики малого та середнього бізнесу був призначений Павло Придворов. Колишній голова Юрій Кісільов був звільнений за власним бажанням. Крім цього, з метою оновлення міського тролейбусного парку депутати проголосували за прийняття у безоплатне користування тролейбуса, наданого з комунальної власності міста Києва. В пояснювальній записці значиться, що тролейбус. Ос цей 2001 року випуску марки ЮМЗ 2 на балансі Слов'янського тролейбусного управління. Він буде знаходитись п'ять років доповненням до питань порядку денного стало рішення про звернення до лідерів фракції Верховної Ради України, які створили коаліцію стабільність та реформи Єфремова Симоненко та Литвина з трьома наступними вимогами. Ми депутати Слов'янського городського совета виражаємо Выражая волю жителей нашего города, обращаемся к вам с просьбой. Первое. Принять закон о придании русскому языку статуса второго государственного языка. Второе я пункт. Надо, Вопрос о вступлении в НАТО рассматривать по результатам проведения национального референдума. Третий и, пункт. И указать, еще я хотел в этот пункт добавить, указать э, о том, чтобы э, указать, что громада города Славянска против вступления в НАТО. И третий пункт. Обеспечить полноценное экономическое сотрудничество с Российской Федерацией, Белоруссией и Казахстаном. И, э, я бы еще здесь указал бы все-таки о то, том, основа какая идет. Основа в том, что наша экономика, в частности города Славянска, <э, экономика города Славянска в основном построена на экспорте в Россию своих товаров. Поэтому вот это надо сегодня указать четко, почему сегодня именно громада за вот этот, за единство. Потому что для того, чтобы наша экономика, наши заводы заработали. Исключить из традиционного соглашения пункт 5.5. Да, это тоже там указано. Пункт 5.5 прочитаем. Пожалуйста, обеспечение выполнения карты о стратегическом партнерстве между Украиной и США, формирование между государственных механизмов стратегического партнерства на принципах эффективного и взаимовыгодного сотрудничества. Разница есть? А что это плохо? Нет, не плохо. Зачем это исключено? Ну, я не знаю, зачем... А скажите, пожалуйста, э, так давайте, может, мы это самое, Можно не будем сказать? работать с другими странами, там, ну, например, э, там, э, с Евросоюзом перестанем работать, с Америкой, там, с Канадой, с другими странами. Не, поэтому давайте мы не, не будем сегодня там исключать никаких там пунктов, потому что сотрудничество с Соединенными Штатами Америки, если оно идет на пользу сегодня государству и в том числе на пользу всем людям, почему его нужно исключать? Почему мы должны, будучи с одним, исключать что-то другое? Что нельзя работать и с Россией, и с Соединенными Штатами Америки, и с Бразилией, и со, с другими остальными? І Росія працює з Америка. Так зачем ета і включати? Після тривалої полеміки рішення було прийняти більшістю голосів у блоку. Різне міський голова зупинився на кількох моментах. Ми в цьому году приступаємо до освіщенню частного сектора. Вже прийнята програма. Є у нас проєкт і все інше. Частично достанеться мікрорайону Сівер. То есть мы берем каждый микрорайон и потихонечку основные улицы начинаем делать, но так как вы хотите, чтобы на каждую улицу поставить по три фонаря, так не получится. Технически, не, э, не так не получится технически, потому что у нас есть э, балансовая разграниченность э, проводов, столбов и все остальное. Для того, чтобы сделать, мы туда должны провести свои провода, свои провода, подключить к АТП, поставить на АТП полностью на это АТП поставить э, учет, и тогда только после этого можно. Потому что так просто безучетно, э, потому что люди же не разбираются. Для этого есть свои депутаты, которые должны объяснить, что провода это все РЕСА, у РЕСа свои э, финансовые отношения. А теперь мы делаем, мы сегодня строим, идем, мы реально сегодня занимаемся строительством освещения в городе. Ну Что надо, чтобы альтернативно за счет средств жителей, чтобы они предложили специалисты. Что можно придумать такое, чтобы... Можно придумать, то есть есть люди, которые могут от себя подключить этот светильник. Стоимость освещения, если его только ночью включать и выключать, стоимость освещения мы обсчитывали, ну примерно 6 гривен в месяц. Зимой немножко больше, там зимой где-то до 9 гривен, там по-моему. Ну, в зависимости от того, какой на, на ночной.